Всем привет! Меня зовут Анюточка Тельминова, и сегодня я расскажу вам, как сделать кексы в микроволновке. Они получаются очень вкусные и нежные. Также их можно украсить чем угодно. Вот, посмотрите, какое вино у меня. Для того, чтобы приготовить такие кексы, вам понадобится 4 столовых ложки муки, сахар 4 столовых ложки, 1 яйцо, молоко 3 столовых ложки, 25 грамм сливочного масла, какао 2 столовых ложки. Все это перемешаем и отправляем в микроволновку в любых формочках. Сегодня мне не получится вам это показать, потому что у меня не хватает одного из этих ингредиентов. У меня закончилось молоко, и поэтому мне не получится вам показать. Но мне кажется, вы справитесь сами, потому что рецепт очень легкий. Мне даже помогал мой брат, хотя он еще маленький. Ну да, вот так вот у меня, получилось. Они очень нежные, очень вкусные. Всей моей семье понравились. И если вам нужно сделать какой-нибудь вкусный перекус на скорую руку, то это как раз для вас. Ну а на этом все. Всем пока-пока. С вами была Анюточка Тельминова, и до новых видео.